Помощь Трамп уже возобновил. Еще ни о чем не поговорили с Россией, а помощь возобновил. Значит, этого козыря на столе уже нет. А россияне то втрачают Козыри у Сполученных Штатах Америки подтвердили відновлення обміну розвідувальними данными с Україною та відновили поставки зброї. И реакция не забарилася. Негативный момент для нас они очевидны. Возобновление помощи американской, так сказать, разведданные и все остальное, вот ясно, что это серьезный так сказать, фактор в, самом, в конфликте. И, кстати говоря, здесь, мне кажется, опять же это противоречие позиции американцев сохраняется, потому что возобновление военной помощи и требования мира, но ну, они, мягко говоря, сказать, не, не друг другу, сказать, не соответствуют. В змеином кубле в паника, а они то что от атаки дронов даже не відійшли. На сегодня летели беспилотники, а дальше может быть комбинированная атака, да, для того, чтобы провести необходимый выйти на рубеж, который позволит тем же штурмшеду долететь до Москвы. Втопать душевный боль в стакане, а разлюченный Гаспарян брызкая жовчу. Теперь до россиян. Опять же, да, нынче и эпоха мародеров, срочносборщиков, дикатов, блогеров, которые мелят что угодно в телеграмме. Разница в том, что они никогда ни за что не отвечали. Эта публика тяжелее собственного В сартірі нічого не державо. Боюсь навіть представити, що звик тримати в руках гаспарян. Це щоб бути максимально близько до кремлівської верхівки. Але ваші коментарі почитаю. Вітаю! Я Інна Набок. і я знову зібрала для вас абсолютно нікчемні заяви цих болотяних пристосуванців. Федерація йде на дно, але вони вміють із дна постукати. Російський алкот депутат Горульов, для цього навіть вийшов на зв'язок. Ну, вірніше, з запою із кислою пикою почав скиглити про останні нальоти дронів на Росію. Але найцікавіше тут те, що поки пропагандисти намагаються, хоч якось, там, заспокоїти росіян, які у соціальних мережах закликають керівництво Федерації у відповідь на ці атаки безпілотників терміново атакувати українські міста та села, рупори бункерного після перемовин у Саудівській Аравії. снова изменила методичку. И теперь вместо брызгания с брою и погроз с Украину в попел, видите, как заспевали. Все говорят, надо срочно нанести ответ. На войне так не бывает. Так не бывает, что вот мы вам, а вы нам. На войне все это дело идет планово. Выбираются цели. Они категорируются особо важные, важные другие цели. И потом уже исходя из военной целесообразности, эти цели поражаются. Сегодня... Полутра звучит одно и то же. Они провоцируют. Мы обязаны ответить. Ой, как же тяжело-то в деревне без Нагана. Значит, у руля нашей страны находится Владимир Владимирович Путин. Правда? Верховный главнокомандующий. Люди, которые орут, что нас провоцируют, сразу расписываются в том, что они совершенно не понимают и даже не собираются сесть и подумать. А ведь логика всех действий Верховного, она прямая. Его невозможно заставить играть по чужим правилам. Серьезно? А это что? Потому что бесконечная война, тем более с опасностью ее разрастания, России тоже неинтересно. С того, что Россия не будет стопроцентно отказываться от переговоров, Россия будет совершать какой-то сложный дипломатический маневр. Они рассчитывают в рамках этого маневра Россию поймать. То есть припереть к стенке где-нибудь простым заявлением, мы с вами все равно сидим за столом переговоров, да, все равно мы с вами разговариваем, люди-то гибнут. Значит, давайте просто заявим, что прекращение дня, не хотите с завтрашнего дня, давайте через пять дней. По принципу хотите переговоров, давайте прекращение огня. Не хотите переговоров, так и скажите. Но прекращение огня надо, потому что это первый шаг любых переговоров. Мы внимательно изучаем те заявления, которые делаем по итогам, знакомы с текстом совместного заявления, которое было принято в джинне. Мы исходим из того, что, как и было сказано вчера в джинне, госсекретарь Рубьо и помощник. Национальной безопасности, ВОЛС, по различным каналам в эти дни проинформирует нас о деталях состоявшихся переговоров и достигнутых пониманиях. Мы также не исключаем, что может возникнуть и тема телефонного разговора на высшем уровне, но если такая потребность возникнет, то он будет очень быстро организован. Имеющиеся каналы для диалога с американцами позволяют это сделать достаточно жратве. Але звісно, роти Путіна не можуть же щось так от взяти і відкрито сказати, що адміністрація Трампа тисне на Кремль. Бо ще ж вчора вони всі вилизували президента США, раділи налагодженню дипломатичних відносин між Росією та Америкою. А сьогодні вже риторика американців не така солодка для московитів. Втім, попри це, пропагандисти наїжджають не на Трампа. Ні, ні, тут не дай Боже. А на самих росіян ось, приміром, не пожалів компліментів для своїх же глядачів і гаспарям. І тільки послухайте, як звернувся до громадян Федерації. І думати ми не дуже любимо. Ми ліниві і нелюбопитні. Говорював ще Олександр Сергійович Пушкін. Наше все. Ну от за три годи своню жилетні непонятно, що последнее, на що буде орієнтуватися Путін, етана істошні кріки в телеграмі. Цікаво, а Russian people? і це прокоптне. Тобто, те, що пропаганда їх регулярно змішує з лайном, і от єдиний з пропагандистів, але думаю, це поки що хто таки заявив, що припинення вогню для Російської Федерації нині неприйнятне – Це Міхеєв. У нього на порядку денному взагалі немає місця для компромісів. Тоже, каже, зупинятися Россия не повинна. Взять и остановиться, так сказать, вот вдруг замереть, не знаю, я считаю, что это было бы неправильно. Это первое, а второе, я думаю, что это стоит довести до американской страны. Обманывал и Запад, который за ней стоит. Поэтому, когда они говорят, а вот гарантии для Украины, а я хочу спросить, так сказать, да гарантии для Украины, а гарантии для России какие-то есть? Вот пока, значит, переговорный процесс между Америкой и э, Россией не даст каких-то плодов, но на мой взгляд, это было бы неправильно. Как оно будет, я не знаю, но, на мой взгляд, идти на значит, эти предложения, так сказать, вот так вот кидаться, их выполнять было бы неправильно. Ну, и более того, это было бы неправильно даже с точки зрения, так сказать, чисто, ну, скажем так, статусной, да. Ну, вот американцы, значит, с украинцами там что-то решили, а вы, русские, давайте скорее, так сказать, это самое, подхватить штаны, как бы это, спешите выполнять. Я думаю, что это было бы, это было бы неправильно ни с какой точки зрения. Невод, ну, я думаю, що то не будять, чесно говоря, і звісно, від новини про те, що Україна знову отримує зброю і розвіддані від США у пропагандистів, теж згадали. Але Міхеєв також зізнався, що ця пауза, яка була, насправді то не принесла для них бажаного. Хоча нагадаю, ще тиждень тому вони були від цього в екстазі і вже навіть святкували перемогу. аж раптом. Серьезного влияния вот эта приостановка военной помощи там на неделю, она на ситуацию военную не оказала. Потому что на самом деле Байден затарил украинскую так сказать, сторону оружием, боеприпасами так, что даже по самым скромным оценкам да, всего этого хватило бы до лета, а некоторые считали даже до конца 2025 года. Поэтому не надо думать, что вот эта приостановка американской помощи, да, она каким-то образом повлияла на ситуацию на линии фронта. Нет, это не так, потому что у украинской армии всего того, что при Байдене было поставлено, было более чем достаточно. Помощь Трамп уже возобновил. Еще ни о чем не поговорили с Россией, а помощь возобновил. Значит, этого козыря на столе уже нет. Этого козыря на столе уже нет. Вы же возобновили? Возобновили. И разве данными? А я считаю, кстати говоря, что это ошибка с американской стороны, потому что это могла бы быть очень сильная карта на столе переговоров. Вот на столе переговоров с Россией это могла бы быть очень сильная карта. А что мешает сказать, вы, если вы пойдете, как у нас запланировано, мы вновь прекратим поставки вооружений, поскольку они киевскому режиму уже не будут нужны? Нет, когда они это скажут, тогда и будем об этом говорить. Они этого не говорят. Они говорят: мы, мы возобновляем. Значит, эта карта, которая могла бы играть на столе, как бы да, ее больше нет. Значит, тогда остается что? Остается это самое, какие-то банковские санкции и прочее-прочее, чем там э, Трамп грозит. Я думаю, что э, на самом деле это серьезным прям таким стимулом э, для изменения позиции России, скорее всего, не будет. Будет, не будет. Мы побачимо, как вы завтра заспеваете. А пока что, что мы маем Начинаем со срочных и долгожданных новостей. Судя по многочисленным сообщениям и видеокадрам, фотографиям, российская армия освободила Суджу. Семь месяцев крупный российский населенный пункт был под тяжелейшей оккупацией киевских террористов. На видеоскоптера российские бойцы выдружают триколору здания администрации на Советской площади. Под оккупантами пока лишь окраины Гончаровка и Заолешенко. Путіністи з блакитних екранів розповідають про успішний успіх своїх вояк на фронті і чекають на нові методички від Кремля. Ну а там то насправді прекрасно розуміють, які втрати несуть окупанти. Ну а Росія ж тільки й те вміє, що воювати, грабувати і присвоювати собі чуже. І неважливо, який рік на календарі від однієї війни росіяни переходять до іншої. Тож, звісно, ресурс їм потрібен. І про це красномовно свідчать постійні спроби федерації покращити демографічну кризу. І от знову валька стакан. Це та що голова Ради Федерації, ну а також одна із соратниць російського фюрера вилізла із заявою про те, як покращити народжуваність на Росії. Тепер каже, треба змінювати ментальність молоді на болотах, щоб вони плодилися. Важливо, щоб мати тоби і більше дітей стало признаком успішності, модним желанним тренд, трендом. На це дажна. Має... быть направлена, а может быть перестроена во многом. Вся наша воспитательная работа, система образования, семья и так далее. Как нам поменять ментальность молодых людей? Необходимо перестроить информационное поле в сторону традиционных семейных ценностей. Втім, до цих путінських посіпак так і не дійшло. Щоб пропагувати народжуваність, треба не кривавим рублем та пропагандою сімейних цінностей, яких у них ніколи не було, а нормальними умовами життя. Бо поки що росіянки не поспішають народжувати у занедбаних нетрях, де ледь кінці з кінцями зводять. Давайте відверто, нам це теж на руку. Чим менше буде росіян, тим спокійніше буде жити всім іншим. Тож давайте підтримувати наші сили оборони, щоб вони утилізовували і тих, хто прийшли з війною на наші землі. А з вами була я, Інна Набок. Дякую за ваш зворотній зв'язок. І традиційно нагадую: бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось у наступному випуску.